Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Президент Украины Петр Порошенко надеется, что результатом первой встречи в формате Украины таможенный союз Евросоюз в Минске станет достижение договоренности об установлении мира на украинской земле. Об этом глава государства заявил во время беседы с президентом Беларуси Александром Лукашенко. Петр Порошенко уже провел переговоры с верховным представителем Евросоюза по иностранным делам и политике безопасности Кэтрин Эштон. По неофициальной информации, в настоящее время идет подготовка встречи Петра Порошенко с Владимиром Путиным. Выборы нового парламента состоятся 26 октября этого года. Президент Украины Петр Порошенко досрочно прекратил полномочия Верховной Рады Украины седьмого созыва. Причина таких действий – отсутствие коалиции. Прежняя распалась 24 июля. Новая в течение месяца так и не появилась. Опросы общественного мнения показывают, 80% граждан поддерживают необходимость проведения внеочередных выборов. Таковым было и одно из главных требований революции достоинства, подчеркнул Петр Порошенко. Выборы лучший способ люстрации. Начинать очищение следует с высшего законодательного органа, отметил глава государства. В целому. В целом состав Верховной Рады не соответствует политическим настроениям украинского общества. Общество настолько быстро изменилось, что депутаты не успевают за его историческим шагом. С момента предыдущих выборов прошло всего два года, но кажется, будто прошли десятилетия. Настолько другой стала страна. Голосование 2012 года, когда избиралась эта Рада, не было ни честным, ни демократическим, ни прозрачным. Оно просто не соответствовало европейским стандартам. Стандартам. Поэтому критически низким оказался потенциал действующей Верховной Рады. Это еще один аргумент в пользу перевыборов. Ведь наши враги не только диверсанты, террористы и наемники, которые пришли с той стороны российско-украинской границы. Не меньше вред, чем грады или Буки, наносят коррупция, безработица, бедность. И мы должны одержать победу на всех этих фронтах сразу. На внеочередные выборы в парламент Украине необходимо миллиард гривен. Уменьшить эту сумму на 140 миллионов позволит внесение изменений в профильный закон, сообщил председатель Центральной избирательной комиссии Михаил Ахиндовский. Один лишь отказ от финансирования предвыборной агитации за счет средств госбюджета позволит сэкономить более 100 миллионов гривен, уверены в Центре избиркоме. Ситуация в Луганске продолжает оставаться критической. На территории города не прекращаются вооруженные противостояния. Уже 24-й день там нет электричества, не поставляются медикаменты, не выплачиваются зарплаты, пенсии и социальная помощь. По словам жителей, ежедневно разрушаются новые здания. За прошедшие дни под обстрел попала улица Оборонная, здание Горводоканала. Территория в районе Луганского областного центра экстренной медицинской помощи, здание облгосадминистрации. Также разрушен подземный на переход в районе центрального рынка. Информация о пострадавших и раненых уточняется. Не прекращаются обстрелы и Донецка. Ночью в Петровском и Киевском районах города велись боевые действия. Погибло три мирных жителя. Об этом сообщают в пресс-службе Донецкого горсовета. В Петровском районе были полностью уничтожены два жилых дома. Повреждены другие строения. Обесточены 220 трансформаторных подстанций. Однако общественный транспорт и коммунальные службы работают, заявляют в мэрии Донецка. За минувшие сутки потери сепаратистов составляют 247 человек. Об этом сообщают представители АТО. Также, по их данным, за сутки украинскими силовиками было уничтожено два танка, восемь боевых бронированных машин, две установки БМ-21 «Град», четыре автомобиля и одну пушку. На данный момент сила АТО вместе со спецподразделениями МВД исполняют задачи по поиску, разоружению и уничтожению незаконных вооруженных формирований, а также диверсионно-разведывательных групп противника в населенном пункте Родакова. За эту ночь позиции наших силовиков обстреливали два раза поблизости сел Стыла и Грабова. Десять российских военных задержали в Донецкой области. СБУ открыло уголовное производство по факту незаконного пересечения границ вооруженными гражданами соседнего государства. В то же время большинство задержанных признались, оказались в Украине не по своей воле. Подробнее смотрите далее в сюжете. Силы АТО задержали российских военных возле поселка Зеркальный в Донецкой области. Всего 10 человек всей свирской дивизии ВДВ России. При себе имели документы и оружие. Как сообщили сами задержанные, их послали на учение. Нам, нам ничего не сказали, мы сопровождали колонну. Какую? С техникой. Колесная и гусеничная техника. БМД-2 и КАМАЗы. А с какой целью прибыли в Украину? Командировка, БТУ, учения. На территории Украины? Это нам сказали там. Как попали на территорию Украины? Ехали колоннами. Не по дороге, а по полям. Uh -huh. Я даже не видел, где мы границу пересекли. По данным штаба АТО, в состав заброшенной группы входил артиллерийский дивизион, разведывательная рота и подразделение обеспечения. Общее количество военных ставило 400 человек, 30 боевых машин десанта, 18 артиллерийских установок «Нона». К 16, 16 числа у нас был объявлен сбор. Вот. Нас собрали всех. Сказали, что едем в командировку, в Ростов. Вот. 17, числа мы, 17 числа мы начали погрузку на эшелон. Недалеко от Ростова выставили лагерь, разбили палаточный лагерь. Вот. Где по приезду наводчиков механи и механиков водили, отправили к машинам за тем, чтобы закрасить номера и нарисовать белые круги. Как гражданин Российской Федерации, в данный момент я осознаю то, что здесь происходит. Происходит война. Идет, идет действительно война между Украиной, Россией. Пленные признаются, что не знали, с какой целью их посылали в Украину. Также добавляют, что российские СМИ говорят неправду о ситуации в соседней стране. Один из россиян даже обратился к своему руководству с просьбой прекратить посылать солдат на Донбасс. Прекратите, пожалуйста, послать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем это не наша война? Это не наша война. И здесь бы не было бы нас ничего бы не было. Они бы сами разобрались в своем государстве со своим личным проблемами. Силы АТО уже не в первый раз задерживают штатных российских военных на востоке Украины. Ранее возле села в Калуганской области бойцы захватили бронемашину БМД-2. В ней обнаружили документы Псковской воздушно-десантной дивизии. В Минобороны России, в свою очередь, эту информацию опровергли. В то же время российские журналисты и блогеры отметили, что псковские десантники прекратили появляться в своих аккаунтах в соцсетях. Юлия Михайлова, БТБ. Российское министерство обороны признало факт взятия в плен и, соответственно, вторжения своих военных в Украину. При этом в Минобороны Федерации утверждают, российские военные пересекли границу с Украиной случайно. Они участвовали в патрулировании участка российско-украинской границы и перешли ее случайно на необорудованном, немаркированном участке. Оправдываются федеральным Минобороны. Корабли НАТО возвращаются в Черное море. В начале сентября американские эсминецы и французский фрегат войдут в Черноморскую акваторию. Сейчас там находится лишь одно судно Альянса – разведывательный корабль ВМС Франции. Накануне регион покинул американский крейсер «Велла Гульф». Напомним, что согласно конвенции Монтре военные суда не черноморских государств могут находиться в Черном море не более 21 дня. В июле там стояло сразу 9 кораблей НАТО. Почти 1300 предприятий с Крыма зарегистрировались в Киеве за время оккупации полуострова. Об этом сообщили в столичной пресс-службе Миндоходов. Среди них более 300 физлиц предпринимателей и почти 1000 юрлиц. На бизнесменов действуют те же правила подачи отчетности, что и раньше заявили в налоговой. Однако им необходимо подать заявление и документы об изменениях регистрации в инспекцию по новому местонахождению, где и будут платить налоги. На карточке киевлянина появится медицинское, школьное и коммунальное приложение. Проект уже готов к расширению и подключению новых функций, сообщил замглавой Киевской администрации Руслан Крамаренко. Благодаря нововедениям киевляне смогут записаться на прием к врачу и впоследствии просматривать диагнозы и назначения. Также создадут единый реестр школьников, а у родителей появится возможность следить за посещаемостью и успеваемостью детей. Ну а коммунальное приложение предусматривает возможность при отсутствии счета оплатить услуги ЖКХ. Киевлянам уже выдали 440 тысяч муниципальных карточек. На этом у меня пока вся информация. Вскоре увидимся.